Всем привет-привет! Не знаю, как сегодня вообще запишется. Ветрище сильный. Давайте коротенечко. Все, карты полетели у меня. Ураганный ветер. Я, кстати, с вами записала для вас видеообращение записала, и все, и оно уже удалилось. Вот так. Вот так бывает. Шаг вперед сделай просто, свет. Человек, который меня слышит. Шаг вперед. Сегодня именно. Именно сегодня. Для вас сейчас информация будет коротенькая, очень, но сильная и важная. Для кого? Давайте посмотрим, для кого. Все. Улетело. Все улетело. Все, ребят. Вы сегодня были фундаментально видели полет просто моих карт. Так. Я не буду это удалять. Так, ну все, поехали. Так, у кого там идол отношений, у кого идол тела и у кого искушение. Ребята, заканчиваем эту комедию. У вас какие-то неправильные представления о том, что вообще представляют собой отношения доверительные. Что такое любовь, для чего она нужна. Кто-то вообще еще сидит в матрице и даже и не просыпался. Ну, то есть, как у всех должно быть, да? Чтобы заработок был, чтобы покушать было что, красиво одеться, чтобы тело более-менее, да, это здоровье было. И отношения. Главное не любовь, главное отношения, да? Вот это для вас сегодня будет расклад. Я чувствую огненный. Огонь. Еще раз, вам сейчас дается шанс, вас вытягивают на самом деле высшие силы, даже через меня, через мою информацию, которую я даю вам, вас вытягивают высшие силы в свет, в ту дорогу, которую вы должны преодолеть. Ветер. Сегодня ветрище, да, орел, которого я сегодня повстречала, это уже не был сокол, это был беркут. И ветер мне говорит о том, что и сокол здесь опять, символ сокола. Смотри в суть, соединись со стихией, чувствуй эти стихии, чувствуй, что происходит с тобой. Кто-то кого-то протаскивают через огонь. Буквально с вас сдирают, как будто все должно сгореть. Именно то, что вам мешает. Вам мешает двигаться, вам мешает чувствовать по-другому, да? Здесь реально сила стихии настолько мощная, она поднимает такие залежи, что к вам пришли духи вообще. Духи местности, возможно. Со мной сейчас они разговаривают, духи местности. Опять огонь выходит, огонь. Огненный, очень много энергии. Кстати, может быть, вы слушали мою медитацию на сексуальность, да? Ну, это очень мощная сила, да, которая пробуждается в вас. Там кажется, что только там вода используется, да, на самом деле нет. Запускаются у вас другие процессы. У вас пробуждение идет, у вас клетки вашего тела структурируются по-другому. В этой медитации вы идете на обновление, на молодость, на ощущение себя здоровым, молодым, то есть вообще реструктуризация как бы происходит. И это действует через огонь. Я вас соединяла через астрал, потому что я сама выхожу в это астральное из своего тела, да, я выхожу в астрал, и там оттуда вам говорю, вещаю, да. И там, что я вижу там? Я вижу, происходит аннигиляция всего
деструктивного, всего старого, всего того, чем вы напичканы. Кстати, сейчас обращайте внимание на свое поле, на то, что вам отражает это поле, потому что очень интересно будет наблюдать реакция мужчин на вас, детей и других женщин, которые не пробужденные. Особенно в поле осознанных женщин будет идти вот такая вот, знаете, из них выбивают все, чем они напичканы внутри. И это невозможно скрыть. Это невозможно скрыть. Это просто будет выплескиваться наружу. И даже человек вам будет говорить слова, вы будете не ожидать этого. Вы будете этого не ожидать. Вы будете в своем мирке там пить чай, допустим, да, и тут вдруг вам человек скажет что-то, да, напишет вам или скажет, и вы эту фразу, вы не будете ожидать от него проявления вот этих чувств, вот так. Будут чувства затрагиваться сейчас. Ну, потому что Аврора, гамма Аврора, все, на возвышение пошли. Так, интересно, моя карта улетела или это была не карта? Я не знаю, ребята. Здесь опять мужчина проявляется к женщине, то есть он чувствует ее энергию, энергетику, поэтому слушайте мою медитацию на сексуальность и силу, девочки, и начинаете уже источать этот мед. На вашу энергетику будут к вам подтягиваться люди. Да. Шактипат. Ну, потому что здесь шакти, энергия шакти закручивается в вас. И это энергия инстинктивная. То есть внутри вас то, что спрятано. Вы всегда это прятали. Даже от самой себя. Вы не знали того, как ваше тело может реагировать, например. Вы многие не чувствуете своего тела. Сейчас вы будете чувствовать. У вас переход происходит. Я не знаю, перестройка мозгов, тела и всего вообще вашего поля. И это так интересно наблюдать, потому что люди проявляются вообще феноменально. Да, здесь объятия, здесь вас как будто свет из единого источника объял, вот он, в поле вашем, да. Потому что здесь просыпается мудрость, здесь аромат мудрости. В любом вашем движении, в любом вашем слове, проявлении в этот мир сквозит вот этот вот, это неуловимое что-то. Но это как, знаете, как аромат действительно мудрости. Если можно, вот мудрость, чтобы пахла, вот как она пахнет. Как вы думаете, как пахнет мудрость? Напишите в комментариях, как вы думаете. Йогини у меня здесь собрались. Ну, вы сейчас поле свое прокачиваете. Девочки, не магнетизм и эрос. Ну, я о чем говорю? Все, запустили процесс. Идет к вам медведь. Ваш мужчина с сильным духом, который готов вас обнять. Потрясающе. Может быть, я сегодня вам дам медитацию, не знаю пока. Посмотрим. Потому что сильный ветер очень. Вот. Здесь сейчас вы сакральный настолько получаете опыт. Причем, знаете, он экстремальный. Он для вас это в быстром очень ключе происходит трансформация ваша. Хоп, хоп, вот такими скачками как будто. То есть не тормозите вы. Вы сейчас уже все, уже запустилось движение. То есть будет... Ну, опять королева тут у меня вышла, изобилие, сияющая. Вы нашли в себе источник
Первый – это жемчужину в себе. Девочки, вы поняли, что вы обладаете этим качеством, и на эту жемчужину к вам прилетают в ваше пространство. Здесь очень высокая частота. Так удивительно, вот я, когда я вчера, да, вчера я, по-моему, сделала для вас с соколом расклад, да, в какой-то из дней, я не помню в какой. А потом вот сегодня мне беркут вообще над моей головой летел. И это просто было, знаете, вот я подняла голову, вижу он. То есть, а так было не видно. Погода меняется, я не знаю, что происходит. Неспокойные, воды неспокойные. Неспокойный ветер, сильный ураган. Вы сейчас поднимаетесь по своим вибрациям, как у вас танец идет. Знаете, есть танец дакини, жреческий, то есть девушки, которые, да, в храмах, храмовый танец. Вот про это сейчас речь. Вы сейчас посвящаете себя своему восхождению. Не знаю, как по-русски это сказать. Как это перевести? То есть вы танцуете свою жизнь. Здесь про то, что многие из вас в ближайшее время поставят точку. И эта точка будет самым пиковым моментом, когда нужно ее поставить и идти дальше. Если вы не пройдете это испытание, или у вас какое-то сомнение будет, а все же мне было не так плохо. Так, ребята. Так, у меня карты летят. Если вы отступите на какой-то момент и подумаете о том, что в моей стабильности, это касается всего, отношений, работы, всего чего угодно. Если вы отступите или поддадитесь страху, в какой-то момент две собаки просто пробежали мимо. Здравствуйте. Вот. Ну, вы не пройдете это испытание. Пройдут испытания только те, кто являются верховными жрицами. Уходите. Еще раз карта вам вылетела. Она вылетела, и она сказала, уходите. Даже если вам кажется, что ну я же там проработала 20 лет, или там мое семейство, меня абсолютно никак не греет мужчина, который рядом, да, под боком. Вы понимаете, что он вами манипулирует. Он вас не любит, он вас просто, не знаю, с вами удобно. Уходите оттуда, даже если сердце болит поначалу. Все просто очень боятся одиночества, очень боятся остаться один на один со своей трансформацией. Ребята, только так происходит исцеление вас. Один на один, когда вы не вскопом все собрались в стаю. Хотя в стае как бы тоже есть свои моменты. Но смотрите, стая, вот в моем понимании, это когда те люди, которые по тому же пути идут, что и вы, у них похожие трансформации, процессы какие-то, да, то есть общее поле. Поэтому я и говорю вам, в чате пишите о своих каких-то запросах, мы в чате все это обсуждаем, и я очень активно обсуждаю. Хотя скоро этого не будет уже, я не буду так сильно участвовать, потому что мне нужно делать еще свою работу, да. Вот. Быстрее проходит трансформация, какие-то осознания, потому что вы в общем поле, вас поддерживают. Но свою трансформацию вы должны пройти один на один с самим собой. Когда вы встречаетесь с самим собой, когда вы встречаетесь со своей болью, когда вам плохо, когда вы одиноки, когда
хочется вообще, ну, помереть хочется. Бывают такие моменты. Это всегда один на один. Но зато потом выход. То есть вы выходите, вы знаете, что это ваш результат. Это не потому, что я зацепилась за кого-то, за чьи-то штаны там, или за чью-то осознанность и пошла к свету, да? Или за чью-то силу. Особенно любят у нас присасываться к сильным людям. Вот этот паразитический, вот вас просто снесет. В этом огне вас снесет. Потому что те люди, которые идут на своей силе, преодолевая все препятствия и проходя эти испытания, которые дает им Бог, который дает им Дух, они потом с этим результатом никуда результат не денется. Вы встретитесь сами с собой. У кого-то тупик, ну и ладно, и что дальше? Еще раз, наполняйте себя знаниями и чувственное начало. Здесь наполнение идет через поток. Опять же, это знание сакральный, плюс погружение, например, если вы делаете какие-то медитации, там, да, не только мои, а, к примеру, хорошие такие медитации, которые не... Ребят, я не знаю, как у вас это работает и работает ли. Я думаю, что это не совсем то пальто. Когда я вижу, например, медитацию общую в Ютубе, да, на какого-нибудь мастера там, а там 9 миллионов просмотров, ну, то есть просмотров много, я включаю, я понимаю, что у меня не вибрирует ни одна клеточка моего тела. Это говорит о том, что это ни хрена не работает для вас. Это просто говорильня. И у меня не включаются, если энергоцентры ваши не включаются, если, смотрите, главный индикатор того, что вас соединяют с божественным потоком через единый источник с вами работают, понимаете? Не через астрал нижний, а через единый источник к вам идут информация, знания и энергия. У вас будет ощущение того, что вас мурашит просто с ног до головы. Включаются ваши внутренние органы, у вас вибрация внутренних органов сонастраивается с вибрациями планеты. Даже так, представляете? Я именно так работаю, я вас сонастраиваю с вибрациями планеты, поэтому вы включенность, вот эта густая включенность в это поле, вы ощущаете это поле, оно магнетичное, знаете, тягучее, медовое, как будто вы чувствуете, вау, я вошел в какое-то поле, в какое-то пространство, я не понял вообще, что происходит со мной, или не поняла, да? И еще у вас может быть ветерок, вот здесь, в районе носа, третьей чакры, ну почему третий глаз. Ветерок и ощущение холодка, какой-то, знаете, как будто даже ветра нет, например, вы в комнате сидите, а вы чувствуете движение какое-то происходит. Сегодня будет недолгий у нас расклад, потому что меня сносит здесь ветром. Вот она, включенность, вот она. Ну что вы разъездились все? Ну, ребят, правда, не дадут расклад сделать. Как только стоит Юле прийти и какую-то информацию давать, здесь у вас уже две чаши, у вас здесь исцеление происходит. Когда не полупустой стакан или вообще пустой, а когда идет наполненность. Смотрите, в куртке жарко, без куртки совсем уж холодно, поэтому не удивляйтесь моему. Это не для того, чтобы вас это...
у вас сейчас в руках колесо фортуны. То есть вот прям берите этот шанс. Я сказала, сегодня время действовать. Все, прошла уже пора, когда вы ничего не делали, либо когда шла трансформация очень медленно, ничего не менялось. Меняется все сейчас стремительно. Стремительно. Смотрите, если вас сейчас протаскивает по материи, да, конкретно здесь пустота, либо болезнь, либо еще что-то, знайте то, что у вас есть сердце, и в этом сердце горит огонь. Что именно от сердечной вашей мышцы, кстати, зависит сонастройка с планетой, с вибрациями планеты. Вы сонастраиваетесь, и вы не прогибаете пространство тем самым. Вы в потоке общем находитесь, понимаете как? Включенность вот эта. Я поняла. Сегодня у нас гонки, поэтому собираются просто, я не пойму. Они чувствуют, где сила. У вас новое начало, у вас вся Вселенная. Здесь у вас потенциал вообще вселенского масштаба сейчас раскрывается перед вами, и это все дается вам по справедливости. Это надо уравновесить в себе. Опять вот, у меня, знаете, язык уже отбился, я вот как будто одними и теми же фразами пытаюсь вам сказать. Вот. Возможно, вы этого не понимаете. Вот какой холесенький. Вы, возможно, этого не осознаете, что ли. Что такое вообще равновесие? Не нарушайте иконы мироздания. Не нарушайте этого. Чувствуйте. Чувствуйте в потоке. Вот я, например, так удивительно, у меня вчера было много энергии, я думала вам еще один расклад записать. Но потом я поняла, я спросила себя, надо? Нет, не надо. Я понимаю, что нет. То есть и вы также про свою работу. Сегодня я, например, очень много успела сделать всяких дел. И в материи это отразилось в том, что, господи, у меня как это, 3 пера, летит. Отразилось в материи, в материальном мире то, что я, во-первых, в свойственной мне манере, по-хулигански немножко, закончила, аннулировала просто свой один из контрактов, причем гладко, сладко и в великолепии. Вылетела в пространство, в другое, понимаю это. И это ощущение непередаваемое, ощущение свободы внутри, ощущение того, что ты сегодня 12 апреля, поехали, да, полетели. Кстати, про символ пирамиды, вот смотрите, да, это метеорит, Монионалуста, я даже его выговорить не могу. Ему около 5 миллиардов лет. Этому метеориту, он старше нашей планеты. И когда он упал, он еще 1 000 000 лет пролежал в морене, ледяной морена, в ледяном панцире вот в этом. Вот. Я к другому хочу сказать. Вот смотрите, есть пирамида, вот она пирамида, да? Поток идет, вот если вот так пирамида, поток идет оттуда, к вам спускается. Если же пирамида вот так вот, как в долине Гизы в Египте, ребята, запомните, в Египте все умерло уже давным-давно. Там только тлен и разложение, там нету богов. Вот. Информацию вам буду дозированно давать, потому что многие просто не готовы к этому. Кто-то собрался поехать, соединиться с пирамидами Хеопса и вот это все. Ребята, там только тлен и разложение, и все. Там ничего нет.
Так вот, вот эта пирамида, которая вот такая вот с основанием, там ничего не заходит больше. И в вас это не заходит. Это конструкция, которая не позволяет знанию или энергии из источника входить в вас. Понимаете? Вот, поэтому только перевернутые. Вот такое. Ну да, этот еще знак есть. Меркаба, да? Так и так. То есть два поля человека, два потока в человеке. То есть так изображено. Ну, почитайте. Вот, тоже. Перевернутая там пирамида. И знак, сейчас я вспомню, как он называется, мне вылетает всегда из головы какая-то информация. Вот. Как и информация, например, я сегодня хотела вам записать кое-чего и не смогла. Ну все. Дингир. Знак Дингир, да, это клинописный знак, божество это обозначает, да, это пирамиды, которые в разных направлениях, то есть действуют. 4 стороны света, да. О, хорошо. Упал мне кэшбэк, мне прям спасибо, Вселенная. Так, я не хочу растягивать расклад для вас, а то может быть тяжело. Это ваш опыт. Сейчас все, что с вами происходит, это ваш опыт. Вам дают на самом деле движение, крылья, направление. Ты только двигайся, человек. Тебе еще помогают от высших сил, здесь идет помощь и прибыль. То есть или денежка пойдет, либо вы найдете того человека, либо вам придет, что-то придет к вам. Вот мне свалился, например, да, кэшбэк, ну и все. Всегда приятно, да, когда нежданно-негаданно, что называется. У вас сейчас познание идет, только первая ступень, познание себя. И десятка мечей, это, то есть все, завершение того момента, когда вы были в какой-то ограниченной своей плоскости, жили, да, в какой-то 3D реальности своей, варились в этом во всем. У вас сейчас будут отбирать все. Вот если вы собрались, путь у вас наверх идет, да, то есть познание, будут отнимать все. За то, что вы цепляетесь. За это не надо цепляться. Уже расстаньтесь со своими мужьями, с которыми вы не спите по 10 лет. Ну, правда. Это из личной истории, просто вот ты знаешь, к кому я обращаюсь. Я не буду называть имена. Верховная жрица, так, что-то вам еще скажет. Огненное движение вперед. Все, воин света. Здесь воин света, ну тоже такое название. На самом деле вас, не знаю, как это объяснить вам. Дух вас ведет сейчас. Это даже не ангел. Здесь дух идет. Ведет вас вперед. Из войны выберитесь уже. Смерть в войне любой. Здесь также про предательство, про некрасивые ситуации, про подставу какую-то. Вот из этой ситуации выбирайтесь. Не позволяйте другим делать для вас ловушку, а вы такие, ну ладно, хорошо. И в ловушку в эту попадаетесь, да? Снова и снова. Вы даже не можете кольцо обручальное свое снять, когда вы уже решили развестись с человеком, снимите уже. Если вы
я сейчас объясню ситуацию такую, что если вы, ну, у нас в России принято, да, кольцо обручальное носится на вот этом пальце, на правой руке. Если вы переместите на вот этот палец, безымянный палец левой руки, то вы укрепите свои отношения со своим мужем. Понятно? Укрепите ту связь, от которой вы так все хотите избавиться. Просто миллионы запросов женщин. Как мне разорвать эту связь? Я не могу уже его питать. А вы питаете. Питаете и продолжаете это делать. Ну, питайте дальше. Тут печаль, тут разлитые все будут чаши ваши. Еще раз. Нельзя нарушать законы мироздания. Здесь опять высший суд, это когда, это я в шутку говорю, да, люлей всем там раздает. Но на самом деле так и есть. То есть приходит возмездие, приходит ощущение того, что все, что с вами произошло, вы это заслужили. Вы это должны были пройти как опыт. Как бы вас не плющила жизнь, там, не била, да, ребят, это нужно было пройти. И нужно было пройти в одиночестве. Бесстрашно. А что ж такое-то? Красавец, да? Все, я заканчиваю расклад. 2 минуты. Опять уходи. Даже если у тебя там осталось 4 чашки, вроде полные остались там, но 4 уже разлиты. И ты уходишь в Луну, в переживания, в интуицию, в себя ты уходишь. Ты в свой внутренний мир уходишь. Вот, ребята, уходите в свой внутренний мир. Понимаете, вашим движением на самом деле происходит развязывание кармического урока, в котором, например, человек, ваш человек или семья, в семье это происходит, не действовал, либо действовал, но криво-косо, с неподобающим к вам отношением, без уважения, или обманывал вас, предавал. Здесь закрывают пути, дороги всем тем, кто вам мешал. А так и есть. Так это работает. Представляете? Вы наполняетесь, ему хреново становится, потому. Баланс нужно найти, отстаивать свои границы, на тонких планах тоже, от страхов, которые вас терзают по ночам. Я сейчас скажу, да, дьявольские, здесь, знаете как, дьявол здесь в контексте того, что как вы его нарисуете, так он вам и явится, дьявол, на самом деле. Дьявол — это вообще все то, что нас окружает, это наша материя, поэтому не надо его так бояться и действовать из христианского эгрегора. Это все херня полная. Здесь с мечом истины, плюс еще жизнь, жизненная сила в вас, энергия зажигается. Вот так. Ну и вы приходите к развитию ваших перспектив, да. Кто такой маг своей судьбы? Это когда у него подружены все стихии в нем. Он управляет материей, он управляет своим аватаром, своим телом, то есть это сознание, да, эмоции, чувства, чаши, да, и огненная внутри жизнь кипит. Вот так. Так что вот такой расклад для вас сегодня был коротенький.